Ну що, русські? Будемо вважати, що ми квиті? Да, ну дивіться, ми оттяпали у вас кусок Курської області, а ви за нього відповіли нам от цим страшним, престрашним своїм таким вчорашнім ракетним ударом, і ще сьогодні вночі трошки додали, за Курськ. Так ми от це відключення світу на кілька часів ми можемо вважати адекватною платою за іскор на вашій території? Бо що-то я поки не бачу, чим ви ще зібралися нам відповідати. Ну і да ладно я. Я ладно. Ваши упоротые патриоты, они тоже этого не видят. Им от этот ваш ракетный кипиш просто так уже не скормишь. ДШРГ Русич. Прямо сейчас на площади в Киеве все руководство Украины, оккупирующей часть территории России, множество еврогейцев и все самые отборные прибалтийские русофобы в прямом эфире унижают русских и насмехаются над нами. На них всех кровь граждан России, тысячи смертей, а от России ничего не следует. Удивительно, это очень странная война. Да ничего она не странно, то у вас было странное представление про ваши возможности. Но как только вы столкнулись с реальностью, у вас тут же приключилась эта вот странная истерика, тоже, кстати говоря, ничем не странно, Бо стоило одному только заколотиться, тема тут же стала популярной. Поздняков 3.0. Буду просить Зеленского не добивать солдат вооруженных сил РФ, которые будут бежать из Украины, Дуда. В этот момент у меня может быть занят телефон Зеленский. Пиздец. Уже в открытую унижают. А мы что, терпим? Не, вы не терпите. Вы сейчас берете и тупо перебрихуете слова Дуды. Но, но даже ваш вариант нас вполне устраивает. Просто запомніть, що тікати відсюда вам теж прийдеться озираючись. І Так само істеричне випрашувати у вашої власті, що там у неї зараз випрашуєте ядерної війни? Ой, дивіться, допроситесь. Буде для вас іще одне дуже велике розчарування. 13 -й. Это не что иное, как предательство со стороны руководства страны, нашей с вами страны, ребята. Предательство по отношению к нам, как к народу этой страны. Для них это бизнес, ничего личного. Цевин в ответ на эту показательную истерику этого Мельчакова, Русича, что мы их типа спокойно тут обсыраем, а они нам ничего. Ну вы же нас вчера обстреляли. Радости было там полные штаны. И что? Мы что, оттуда ушли? то даже и не собираемся. Хотя нет, ну брышу брышу Брышу, идем, уже идем, успокойтесь, только не в ту сторону, в какую вам бы хотелось. Курская битва. ВСУ продолжают попытки взять под контроль трассу на Курчатов. ВСУ устроили полноценную курскую битву, стянув почти такое же количество бронетехники, как гитлеровцы в 1943 году. Не, ну как же ж тут да без параллелей с гитлеровцами, которых вы, кстати, вряд ли совсем, кстати, вспомнили. Потому если брать ту курскую битву, то даже по вашим брехлым источникам советской что техники, что артиллерии, что личного состава было в разы больше. Где сейчас у вас? Где? Вы вообще собираетесь нас там останавливать? Я уже не говорю про то, чтобы нас оттуда выбивать. Есть у кого-то хоть какие-то идеи? ВДВ за честность и справедливость. Анимированная карта, как мы теряли Курскую область. Наглядное подтверждение того, что наступление ВСУ в Курской области не останавливалось ни на день. И, по всей видимости, будет продолжаться дальше. Что бы нам не рассказывал сказочник Авцелюб Аптиалаудинов. И никто за это не наказан. А Путин продолжает выслушивать доклады Герасимова. Там в Москве у главдедов дедов все хорошо. Они ничего лучше не придумали, как подготовить тяо к применению. Что-то мы на их истерики самого уже как-то так утомили. Не, мы поняли, Що і ви зрозуміли, що з ідеями у вашій власті караул. караули, оттуда ці от всі грубові намеки такі на ядерне оружиє, яким ви обраті внимание, ви ж зібралися по своїй території, ну по побившій своїй, якщо ви її нічого так не ціните. І похоже, вони з цією мисленю потихеньку вже починають свикатися. Кремль поручил госпропаганде готовить россиян к потере Курской области надолго. Администрация президента дала указание российским госпропагандистам готовить население к тому, что бои за Курскую область продлятся не один месяц, сообщает «Медуза» со ссылкой на источники, близкие к Кремлю. По их словам, вторжение ВСУ в один из российских регионов власти намерены представить как новую нормальность и добиться того, чтобы граждане привыкли к случившемуся и перестали относиться к нему как к чему-то шокирующему. Так мы это взяли уже в работу, Николай Ильич вчера ваш факс показал. Отрабатуємо за всю вашу пропаганду, якщо хто не почув. Ще раз. Росіяне, відкликайте вже від тих територій, які ви по праву вважаєте своїми. Повірте, воно вам ще не раз пригодиться. І відповідь на питання, що робити, вже можете, в принципі, навіть не шукати. Сразу переходьте до наступного етапу, до поїздку відповіді на питання, хто виноват. Хоча, в принципі, і так зрозуміло хто. Хто да угодно, але тільки не Путін. Путин не считает себя ответственным за безопасность Курской области. Вопросы безопасности Курской области, где более 90 населенных пунктов и 1200 квадратных километров территории оказались под контролем армии Украины, являются проблемой силовых структур. Об этом президент России Владимир Путин заявил в четверг в ходе совещания по ситуации в приграничье. Что касается вопросов безопасности, это проблемы, которые лежат в зоне ответственности силовых структур, сказал Путин, обращаясь к губернаторам Курской, Белгородской и Брянской областей, а также членам правительства. Правильно, цыжванные подлюки такие. Війну розв'язали і не розчитали своїх сільонок, то напомніть їм, як ви за кожним із них бігали, за руки хватали, просили, умоляли, цього не робити. А вони що, ну от не послушали умного чоловіка, тепер розумійте. Він вам все зараз припомнить. Тільки, Какаля, ну мене просьба, як тільки почне припоминати, тут же вирубай звук, пожалуйста. Взагалі нахрен вирубай. Ну, бо що ще й його єстерик, я не потягну. А, і так, да, найголовніше, що я хотів по цьому поводу сказати. Враги расшифруют. Доклад Герасимова Путину показали без звука, но с артикуляцией. Владимир Путин провел встречу с военными руководителями, заслушав доклады о ситуации в Курской области. Примечательно, что официальное видео с докладом главы Генштаба генерала Валерия Герасимова распространялось без звука. Хотя еще несколько дней назад по ТВ транслировались кадры, где Герасимов анонсировал вытеснение ВСУ из Курской области и уничтожение противника. Так это же вы опять все перепутали. То прошлый раз надо было звук отключать. щоб отако не попадатися. А зараз вже поздно. Зараз вже всі зрозуміли, що ваша тактика це відсутність маленької тактики. І просто надія на те, що Путін війну мені це все розрубить. А раз так, то хай нехай самі де воює, більше всіх треба. Живо взю. Владимир Путин в ручном режиме общается с командирами подразделений, задействованных в зоне КТО. Прямое ручное управление. Довольно символичная новость, указывающая, что доклады командующих разного уровня президента уже не устраивают. Надеюсь, что командиры доложили президенту, что за пределами зоны СВО их зарплаты превратились в тыкву. И этот вопрос до сих пор не решен ни для контрактников, ни для срочников. Кстати, всех срочников необходимо придать именно тем бригадам и полкам, которые уже зарекомендовали себя в зоне СВО и способны на эффективное боевое управление. Этот вопрос также был бы не лишним. Ну скажи мне, пожалуйста, ты совсем дурак, да? Сейчас он сядет, тебе их социальные проблемы решать. Зачем? Он вообще-то в ручном режиме собрался их всех там угробить нахрен. Где-то какие-то зарплаты. Это, он одно единственный. У них спросил, ну строго так спросил. Говорит, вы на молебен завтра идете? Уси, уси, уси до единого, да? Фух, аж отлегло. Ну все, область спасена. Только ж дивіться мені, що бусі. Нехрен делать вид, что вы там еще чем-то полезным заняты. На Курской АЭС провели крестный ход и молебен на фоне наступления ВСУ. Священники РПЦ провели молебен на Курской атомной электростанции из-за продолжающегося наступления ВСУ в Курской области. Об этом сообщается на странице храма Успения Пресвятой Богородицы города Курчатова в ВК. Для проведения молебна в Курчатов, где находится АЭС, была доставлена в частности Пряжевская икона Божьей Матери, с которой до 2014 года ходили в крестные ходы из монастыря в Судже до храма в Сумской области. А Суджица, напомнить мне, это сильно как-то помогло, да? То може ви як-то не зовсім усе на молились. Де, то не той іконі, не тої конфесії. Ви, а ви теж кому треба молились? Так а що ж ви його тепер самі вже проклинати почали? При По чому тут він? Известный российский сталинист набросился на Путина и назвал его слабым человеком. Российский сталинист Сергей Кургинян заявил, что Кремль недооценил Украину. Он назвал недопустимыми шапкозакидательские настроения о захвате Киева за три дня, заметил диалог. Кургинян весьма резко раскритиковал российскую армию, которая проспала украинское наступление в Курской области. Армия была у параши. Никому она была не нужна. Она была почти атовизмом. Эту фиговую ситуацию нельзя исправить патриотическим воплем. А почему все не так? Почему вы не в Киеве? Почему не в Варшаве? Почему такие плохие генералы? А откуда они хорошие возьмутся, заявил сталинист. Он также поглумился над Путиным и его угрозами в адрес Запада. О каких красных линиях вы говорите? Вот это и это сделаем, всех расфигачим. А есть расфигалка? Ничего нет более скверного, чем сильный жест слабого человека, сказал Кургинян. Ну вот а сейчас опять ему в ответ про ядерное оружие зарядить, бо каких-то других действенных аргументов Вже по суті і не осталось. Ну, залишилося ще у них активне покровське направлення, яке вони вважають успішним. Але воно їх в останнє час перестає радувати і потихеньку вже починає напрягати. Бо, видимо, приходить розуміння, що коли і там м'ясо закінчиться, то вони взагалі з голой жопою залишаться. І ніяка нова мобілізація їх не спасе. Бо техніка ж теж потихеньку ісякає. В яку броню ту нову мобілізацію садить. А як вони без броні воюють, то он Курська область хорошо показує. Да так показує, що вони вже крайнього знайти не можуть. То дивіться, мій вам совет. Ви поки може не спішіть. подождіть ще кілька місяців, він сам знайдеться. Підказка. Це буде той, хто вас усіх крайніми питатиметься зробити. Считайте це прогнозом. Поки безсрочним, але ви його надовго не забувайте.